Всем привет! Был сегодня на своем рынке, в своем городе. Как обычно, надо составлять список, когда что-то надо купить, а то потом выдумаешь, по 2 раза ездишь и то забываешь, что надо купить. Забыл я купить там в рыбацких этих, хотя можно в магазине купить какие-то штуки, что держали огурцы. То у меня он там держится на чем-то, то на скрепках, то еще на чем-то, оно там не ржавеет быстро, его можно выкидывать, и либо скрепок купить много. Вот они кушают огурец им нравится. Кстати, недавно с Акваем получал столько много вкусняшек разных, заказывали мы там на толпу. И надо было все-таки снять распаковку, как я это все вынимаю, сколько корма, какие корма, цены, блин. Потом как-то я думал все назад закинуть наново все. А потом ребята на следующий день пришли и все забрали, то что нравятся мне такие ребята, которые мы заказали, на следующий день пришли, все забрали, деньги отдали. То есть не ходят там месяцами. То денег нету, то вот можно позже, или там сейчас нету времени у них заехать. Вот, как-то так. Видите, что-то она вот так вот. Ну, она, знаете, раньше я думал, эта рыба может болеть. А потом нет, она так потелепает, дальше плавает, кушает. И, ну, видите как. Что-то вот. Вот там еще одна. Хотя, может, сейчас жарковато. Сколько у нас там на 30, но это градусник врет, -2, 28. Видите, там даже вот написано, -2. Все, а тут точно будет показывать. Я узнавал. Извиняюсь за кашель, постоянно подкашливаю. Это, скажем так, как я называю, синдром навязчивых движений. То есть я когда дома сам, когда что делаю, я не кашляю, ничего. Только начинается съемка видео или там что-то начинаешь постоянно так делать. Либо в транспорте начинаешь так делать. В транспорте сейчас стало так делать даже хорошо. Не, ну сейчас уже про это забыли, про коронавирус. А раньше начинаешь гыкать, от тебя отходят, то есть свободненько у тебя, никто об тебя не трется. Так вот, вернемся к нашим рыбам. Все никак не хочет, либо наводит по чуть-чуть, я не вижу. Вот это моя красавица толстенная. Вот да ладно, вот смотрите, уже можно, наверное, отсаживать, да? Так, ну, я садил пару дней назад, не хочет она наводить, но вот уже вроде бы должна захотеть. Скалярка как подрастает. Блин, она уже реально выросла почти в 2 раза за месяц. Или сколько там. Сегодня хотел купить, ничего не хотел с ней купить. Видел с нее красивых скалярий у нас на рынке, таких сладоху, здоровые, класснючие. Знаете, такие вот лобатые. Именно, то вот видите, как у нас скалярия она есть. Вот сейчас вот такие скалярии в основном есть. Пусть даже и самцы, и самки примерно. Вот оно только увеличенная форма. А то такая, знаете, как были раньше. Она как дискус напоминает голова. Вот, и вот лоб такой, оно вот такое все. Ух! Ну их таких что-то, видать, сейчас же всякие модные пино и там какие-то сильверы, видать, оно, наверное, перекрутилось там все. Чуть глупость не сказал. Вот. Так вот, огурец, смотрите, сосем или грызем. Самец будет, да, цитрус, он пока еще. Тут раньше был доминантный большой, я его куда-то пересадил, видать, на нерест, другой аквариум. А этот еще не успел усы себе отрастить, то есть теперь будет отращивать. Там он тоже какой-то самка, наверное. Вот. Продолжается у нас лабио, продолжает гонять вот, водорослееда. Кстати, водорослеед тоже такой какой-то подлючный. Он, короче, вот тебе за это. Я его хотел пересадить, думаю, глянь, его гоняет лабио. Думаю, вот как мне его жалко, какой же ты хороший, добрый. А потом смотрю, а он тоже пристает до меченосцев. Да, вот этот нехороший водорослеед к ним постоянно подплывает и пытается их пощекотать усиками. У меня так, да, лабио тоже когда-то делал, когда взрослое было. Вот мне, думает, я его если пересажу в свой аквариум отдельно, где нету лабио, то он будет моих мечей гонять. Думаю, не, думаю, будешь ты тут потерпевший у меня, значит. Вот, где-то у меня еще есть, там спрятался один самка таракатума.
написал в группе в своем городе, отдам бесплатно. Но, видать, настолько класснючая и ценная рыба, что она никому не нужна. И вообще, я так смотрю там некоторых других обзорщиков. Они говорят, что они разводят там таракат, мол, то... Или там с Казахстана, по-моему, пацан. А куда вы их деваете, тех таракат, мол, кому оно надо? Вот кому вы их впарите, продадите на рынке? Пока оно 3-сантиметровое или 2 маленькое, возможно, там люди как-то то, но у людей они вырастут хотя бы сантиметров 7, эти вернут назад на рынок и скажут, да не в жизни мы его больше не купим. Жрет много, срет тоже много. То есть рыба такая, знаете, на любителя. О, смотрите, смотрите, только что мой пытался за ней накуканить ее. Ну что-то, ё-моё, когда ж ты уже будешь, а? Атманы 201, как же они мне нравятся. Бомба, вот именно, наверное, у меня аквариумы там 140 литров, 120. Да, я даже и в 240 бы, в 201 все равно впихнул бы. Все было бы там хорошо. Это просто одни из лучших. Как для меня по цене. То есть стоят, недорого стоили раньше, до войны. А булькает как надо. Видите, у меня там креветка-то вот забочковалась. А ну-ка, оп, красненько. Надо ее сюда выловить и вернуть. Креветки не хотят плодиться. Я потом покажу аквариум. Что-то вообще не хотят ни разу прям. Ну давайте, приставайте. Все, тут мы посмотрели. Грунт, видите, мелкий такой. Ну не знаю, пока я не вижу, чтобы когда я там копошусь, чтобы прям булькало, что под ним, там эти газы вот эти вонючие. Мне, наверное, все-таки нравится больше вот такой, который крупнее. Вот он такой какой-то, мне кажется, он лучше. Но у этого грунта как бы есть, наверное, недостаток. Если присмотреться, тут не видно. Иногда вот здесь на таких, оно как перелом, не перелом на анциках, на валевых. Там такое красненькое это. Они, видать, ударяются об эти камушки. С пьяну хотел сказать. Они же не пьют. Они же в воде. Как они будут пить в воде? Да, вот. И получается, видите, мысль разбилась. Вот. И, скорее всего, они травмируют немножко себя. Может быть, они такие вот неокатанный этот бальзат, да, ну, какое слово умное знаю. И в него, наверное, ударяются. Кстати, попугай. Может пробовать попугая развести. Видите, у меня такой есть непонятный, у него глаз один плохой. Я его, наверное, когда-то поломал немножко. И он такой сам, в рот у него в бок такой. Ну, как бы он наведет один раз и все. Мне бы от него... А там уже будем брать деток потом от него. Может попробовать попугаю. Попугаев разводить так легко, так же, как и анцитрусов. Вообще, как бы, они все сами делают. Ничего вообще тебе не надо делать. От слова совсем. Смотрите, кто у меня есть такая красивая. Оса такая, да? Оп. Кто это у нас? Хелена, хищная улитка. Кого она здесь ест, я не знаю. Главное, чтобы она мне здесь теодоксусов не поела. Теодоксус. Поняли, какое слово я еще знаю? А где же у меня тедики? Где-то, короче, их тут, наверное, совсем мало. Где-то они там совсем какие-то. Я там ничего не снимал сбоку. Никакую там глупость, нет? Вот. Пробовал как-то садить на нерест. Ты куда делся? Вот эти самы, нам их продавали как кого, скажите? Как Black Jack, чуть не сказал. Венесуэла, нет, как же его? Венесуэла Black или как-то. А потом оказалось, что это нам напарили, короче, каких-то там непонятных. Потом женщина извинилась, нам повозвращала, кому? Рыбой, кому там. Куча рыбы она повозвращала какой-то. Я себе пандочек взял, но пандочки подохли потом позже. Самые. Пандочки мне нравятся, они такие необычные. Красиво. Смотрите, какой красавец, да? Это уже будет самец, видите, небритый, усатый. Красавец, да? Это тоже такой. Вот как они смотрят в них, они как я не знаю, мне не напоминают что-то такое, прям как ворона, перья, страус. Что-то такое вот, ну вот классное. Вуалевые мне нравятся. Надо будет, зачем я только много насадил этих обычных. Надо было вуалевых. Это Серегины анцики вуалевые, красавцы. Вот видите, это у нас будет обычный. Назовем его L. А какой он там белый? Он же белый? Да, почти белый. Может там 144, нет? Блин, там столько цифр много. Попробую позапоминать. А вот есть еще и хотел показать альбиноса. Альбатроса. У альбиноса, короче, более такое, знаете, как-то... Ну, день все поныкались альбиносы. У них такие, если посмотреться, больше каких-то таких вот на теле
Ну, фокусируйся. Пятнышек таких. Если эти просто такие белые, а те такие какие-то как рябы, такие в цяточку в белую. Вот видите, какой, что-то он такой у него, глаз бельмо, рот набок, он такой прям, такой, морда у него такая интересная стала, похожа на трехгибридного. Такая тупая морда. Вот, что это за растение? Вот я его взял, одно оно прижилось, а все остальное подохло. Ну, там, где у людей живут с как они там называются, с СО2. Посадил вот эту самочку на нерест раз. Мне она нравится, она такая высокотелая, крупная такая. И вот первый раз она мальки все подохли, я передержал их, короче, в банке. А второй раз она навела, вся икра неплодотворенная. То есть, значит, что мы маем? Может, самец плохой, да? Надо попробовать самца что другого подсадить. Черные никак тоже не получается их заметить, когда они там не растятся. Не хочется мне в сетку садить, знаете, можно в аквариум в 60-литровую эту сетку рыбацкую, я себе купил у нас в Авроре, дешевую, туда их запихнуть, и хай они там сидят себе, самца им закинуть туда, хай там они дрюкаются, плодятся и сыпятся вниз мальки. Но как-то мне не хочется, хотя может надо уже такое делать, хватит, чтобы было красиво в аквариуме, пора бабло косить. Пора всю хату еще в стойки ставить, деревянные прибить к стене, к 3-метровой стойку под самый потолок. Короче, сосед снизу будет рад. Шучу. Так вот. Ну что, тут мы все посмотрели. Тоже, видите, 201 атман. Как в том аквариуме, так и в этом 201 атман. Идем дальше. Вот они мои креветосы, которые ни разу не хотят плодиться. Я им огурца не дал, по-моему, сегодня. Креветки огурец не едят. Вот смотрите, мои молодые анцики как кушают усиленно. Усиленно кушают. Ну, креветки ж такие красные, класснючие. Ну, что у вас не так? Я не знаю, что с вами не так. Улитки, надо, видите, их так собрать. Как люди говорят, огурец так ложь, улитки его облепляют, ты потом бах и выкинул на мусорку. Огурец, огурец можно вернуть, а то потрусить. Видите, там еще даже какой-то вот малек у меня есть черного. Это я уже не захотел отдельных, так там что штук 5 получилось, закинул их сюда. Такое что-то. Короче, кушают они. Там он еще кантофтальмус красивый какой есть. Такой леопардовый. Короче, тут как обычно. Безлот ничего еще не доделано. Так, идем сюда. Второй этаж. Стойки 50-литровый аквариум. 45, наверное, по воде. Вот кушают капусту, все грызут. Что-то я вот помню, там, когда хотел до креветок добраться, что-то рассказать про них. И как-то забыл. Что-то там я хотел. Да, что-то хотел. Но огурец они жрут знатно. Вообще классно. Все-таки я сегодня рыбку одну купил на рынке у Валеры. Да, мне так меченоса захотелось, типа бабочка, но на трясогузка. Да, ну не совсем черные плавники. Но так мне что-то понравилось, захотелось. Там 25 гривен. Взял, короче, я ее. Взял, короче, видите, что даже придумал такое с удочки. Кольцо со старого, как-то там выкрутил, в огурец всунул, на свинец подцепил, на полезный. Короче, с чего получилось, то надо что-то придумать правильно, чтобы оно было что-то. Это вот самый мой заселенный такой на аквариум тут. Целая куча. Как-то флага мало, по-моему, становится. Что-то вот, наверное, вильчатый и обычный, что-то флаг, а что флага меньше. Может, надо самка, чтобы была флага, тоже пытаться самок оставлять больше флаговых. Это первый этаж. Забрал я сюда одну самочку лишнюю. А тут я самцов пооставлял себе флаговых. Они мне показались самые такие правильные. Самые такие вот, ну, один вот обычный. Я его убрал, потому что он к самкам не приставал. Самки должны быть чистые все. Так что как только я смотрю, самца гоноподий уже становится гоноподием, палочкой, я убираю. Смотрите, какая. Ну какой. Афроамериканка какая, да? Класснючая. Даже не фокусируется на нем. Думаю, что это такое черное, непонятное.
Видите, даже меченосцы как грызут хорошо огурчик. Отсюда уже уехала рыба в Харьков, Киев. Отправил сегодня, на прошлой неделе. Блин, дорого, наверное, водители берут. 100 гривен берут. Так я так не пойму, там, по-моему, не совсем до Киева было. То я так что-то подумал, что до Киева, что до Киева, что до Харькова 100 гривен. Как-то все ровно, 100 и все. Блин, прикинь, так еще рыбу купить, еще и 100 отдать за это. Ну, как-то, блин, ну... Как-то так. Вот она, эта самочка. Вот она, видите. Что-то у нее, конечно, нижний меч, не совсем меч. Но она, да, видите, нет у нее той черноты, прям, чтобы черная-черная. Ну, захотелось мне обновить кровь, попробовать добавить. Надо было еще там, может, каких-то взять у него. Что-то там ничего. Раньше как-то у Валеры на столбе мне рыба больше нравилась. Было более выбор какой-то, такие были. Ну, наверное, все со временем свежей крови, наверное, не добавляют. И оно такое все какое-то узкое, мелкое, тонкое, худое. Ну, ладно, посмотрим, что с ней получится. А нет, будем заказывать, значит. Думал я у Черника заказать еще. И перед войной что-то там были планы. Не успел на Новый год. И после что-то не получилось. Короче, все как-то не получилось у нас. Какой-то длинный у нас ролик вышел, наверное. Вот как-то так. Подписываемся на канал. Ставим лайки. Всем пока.